Ёбаный еб... Блядь. Пиздец. Охуеть. Принять справа остановиться, Сергей, аккуратно. Принять справа остановиться. Все. Дзержинск 5, скорую на Чкалова срочно. Дзержинск 5, как приняли меня? Понял вас, вызываем. Куда именно точно? Пиздеть, ну. Я говорю, ну вот смотри, ёбаный, на. Объезжаешь. Сейчас, погоди, регистрация. Ёбаный в рот, блядь! И этот видео, что ли, тоже? Я не понял.
Кто же такой? Молодец. Ой, Сашка, смотри за собой вон справа.